Предприятие, конечно, уникально. Когда приходят иностранные инвестиции, когда создаются рабочие места, места высокотехнологические, высокооплачиваемые, в чистом поле, в сельскохозяйственном регионе, мы видим, что есть такой потенциал, есть такая возможность. И то, что сегодня руководство предприятия есть желание и дальше инвестировать, и дальше развивать, это дает надежду, что в нашей стране еще не все потеряно. Мы видим, что люди хотят перемен. Мы понимаем, что люди устали. И что в какой-то момент нужно перестать наступать на одни и те же грабли, верить одним и тем же и надеяться, что в этот раз произойдет чудо. Не произойдет чудо. Можно приложить усилия, в какой-то момент сложнее себя почувствовать, но изменить ситуацию. Вот сейчас вот именно от гражданской позиции, от готовности изменить ситуацию зависит наше будущее. И мы общаясь, видим, что люди готовы менять ситуацию.